Здравствуйте! В этом видео покажу, как я заменил штатные шариковые масленки на самодельные масленки наливной конструкции. Это я сделал для смазки всех мест трения станка МН-80, то есть подшипников шпинделя, направляющих суппорта, винтов суппорта, пиноли задней бабки, винта задней бабки, подшипников ходового винта. Более подробно о том, как я улучшал смазку станка, показано в нескольких моих видео. Адреса есть в описании. Мне лично подавать масло через штатные масленки с шариковым клапаном неудобно, хотя покупал разные масленки. Потому что невозможно контролировать количество поданного масла и подано ли оно вообще. При плохом контакте масленки с пресс-масленкой масло выходит наружу и вообще может не попасть внутрь в зону трения. Выходное отверстие в масленке перекрывается шариком клапана. Давление масла отжать шарик не может. Приходится делать боковые пропилы на кончике масленки. Перед подачей масла через шариковые масленки их необходимо очистить от стружки и грязи. Стружку легко смахнуть с них, а вот грязь из щели около шарика удалить сложно. Поэтому при нажатии шарика кончиком масленки вот грязь из этой щели, скорее всего, попадает внутрь масленки. Поэтому я заменил штатные масленки с шариковым клапаном на простые наливные классические. Вот такие вот, с крышечкой. Через такую масленку можно легко и быстро подать нужное количество масла любым типом масленки, хоть из пузырька. Теперь я не сомневаюсь, что каждая капля масла попадет по назначению. Чем еще неудобны штатные масленки? Они запрессованы в корпус, и вытащить их оттуда в случае поломки или замены проблематично. В одном из моих видео, адрес есть в описании, подробно показано, как я выпрессовываю масленку с шариковым клапаном из корпуса передней бабки. Я давно заменил штатные шариковые масленки на самодельные классические простые наливные масленки на передние бабки и задние бабки. А теперь заменил их и на суппорте. Демонтировал 7 шариковых масленок и установил самодельные наливные масленки с фетровыми вставками внутри. Через эти две масленки происходит смазка поверхностей скольжения суппорта по станине. Эти две масленки, вот это и это, смазывают ластохвосты в поперечной подаче, а эти 3 масленки смазывают ходовые винты. Это и это. Через наливные масленки удобно контролировать наличие масла и вовремя его пополнять. У всех масленок имеются крышечки, защищающие масленки от грязи. Крышечки бывают двух типов. Можно вставлять как пробку у бутылки внутрь, а можно крышечку надевать на масленку сверху, чтобы она охватывала масленку, как крышка на банке. Это образец масленки, у которой крышечка вставляется как пробка у бутылки внутрь. Это масленка от стакарного станка Т-65. По моему мнению, лучше та, которая надевается на масленку сверху. Она лучше защищает полость масленки от пыли, стружки и грязи, особенно при снятии и установке крышки. Поэтому я и сделал масленки с такими наружными крышечками. А вот 2 масленки на переднюю бабку я сделал с внутренними крышечками из-за ограничения по диаметру. При большом диаметре масленки из-за крышечки не закрывается крышка передней бабки.
Внутрь масленок я вставил фетровые вставки для фильтрации масла. И я не работал на станке неделю. Можно быстро проверить, есть ли масло в масленках. Можно ли работать. В 3 масленках масло есть. В этой и в этой. Масло доливать не надо. А в других 4 масленках масла нет. Надо доливать. Вот так удобно стало работать с наливными масленками. Еще раз расскажу про смазку передней бабки этого станка. Более подробно я уже рассказывал об этом в одном из моих видео. Адрес есть в описании. Каждый из подшипников передней бабки у меня смазывается через 2 масленки. Одна из них стоит на штатном месте. Но теперь она у меня не шариковая, а самодельная наливная. Масло через каждую из этих масленок поступает не сразу в зону трения, а стекает вниз в специальную полость, в маслосборник. И уже оттуда через войлок поступает непосредственно в зону трения шпинделя. Объем полости 2 см кубических, а это примерно 100 капель масла. При такой системе смазки очень важно, чтобы войлочная вставка подшипники была правильно установлена. Нижняя часть должна быть опущена в полость с маслом, а верхняя часть должна касаться шейки шпинделя и постоянно смазывать ее при вращении. Только в этом случае будет обеспечиваться надежная смазка шейки шпинделя. Недостаток этой системы в том, что невозможно контролировать, есть ли масло в маслосборнике и сколько его там. На больших станках делают специальный глазок, через который можно видеть уровень масла в маслополости. Кроме того, без снятия шпинделя и подшипника невозможно узнать, не пропал ли контакт шпинделя с войлочной вставкой. И вообще неизвестно, есть ли там вставка войлочная. Чтобы это выяснить, надо снимать шпиндель, а потом после его установки снова регулировать подшипники. Это ответственная работа. Без демонтажа шпинделя и подшипника выяснить, как стоит фетр, невозможно. Кроме того, даже после правильной установки фетр снова может сместиться при монтаже подшипника и шпинделя. Фетр может сместиться и от вибрации при работе станка. Из-за ненадежности такой системы смазки я продублировал смазку шеек шпинделя у обоих подшипников. Для этого заменил винты, которые используются при регулировке радиальных зазоров подшипников, на винты с отверстиями. Более подробно об этом рассказано в одном из моих видео, адрес есть в описании. Изготовил новые винты со сквозными отверстиями диаметром 2 мм для прохода масла. Головку винтов сделал повыше и в головке сделал отверстие диаметром 5 мм, чтобы удобнее было туда подавать масло. Получилась как бы маленькая воронка. Можно было просверлить и штатные винты, но мне не хотелось их портить. Теперь, если подавать масло внутрь этого винта, то масло сквозь винт проходит вниз и сразу попадает в зону трения шеек шпинделя. Перед каждой работой я в каждый винт капаю по 3-4 капли масла. Если я работаю долго, то в процессе работы я еще подаю масло. Теперь у меня работают обе системы смазки. Это и это. Кроме основной штатной, есть еще и дублирующие для надежности. Я теперь знаю, что масло через винты точно попадет в подшипник, что все капли точно попадут в зону трения, а штатная система смазки работает как бы вслепую. Поэтому у меня теперь на каждый подшипник передней бабки по 2 масленки. Наливная самодельная вместо шариковой и масленка винт. Тем, кто имеет токарный станок МН-80, я бы посоветовал проверить, касается ли войлочная вставка шпинделя, и заменить штатные винты на передней бабке на самодельные винты с отверстиями. Или в крайнем случае просверлить штатные винты, чтобы обеспечить гарантированную надежную смазку подшипников. Еще раз расскажу, как я улучшил смазку задней бабки, пиноли и ходового винта. На ходовом винте просто заменил
шариковую масленку на самодельную наливную. А для улучшения смазки пиноли проточил в корпусе пиноли в районе масленки, в середине корпуса, кольцевую канавку переменной глубины, чтобы масло равномерно распределялось не только по длине, но и по окружности пиноли. Канавка нужна для того, чтобы масло, которое поступает из масленки, стекало из масленки в кольцевую канавку по обе стороны пиноли, стояло в этой канавке и при движении пиноли влево-вправо равномерно распределялось не только по длине, но и по окружности пиноли. Канавку сделал с эксцентриситетом, чтобы масло не вытекало в продольный паз в пиноле. На моем канале есть видео, в котором показано, как я точил кольцевую распределительную канавку в корпусе задней бабки. Адрес есть в описании. Точил канавку на этом же станке. Я улучшил и смазку направляющих станины, по которым движется суппорт. Заменил фетровые вставки на вставки другой формы. Они стоят вот под этими пластиковыми накладками. Вот они здесь вот стоят. С этой вот стороны видно вот эти пластиковые накладки. Подробно об этом можно посмотреть в моем видео. Адрес есть в описании. У суппорта станка МН-80 есть масленки для подачи масла в зону трения. Вот масленка и вот масленка. Но масло подается только на верхнюю часть направляющих. На боковые и нижние поверхности масло не подается. Оно должно туда стекать и распределяться фетровой вставкой. У этого станка надо смазывать следующие поверхности. У ближней направляющей надо смазывать все 4 поверхности. Верхнюю, боковую ближнюю, боковую дальнюю и нижнюю. У дальней направляющей надо смазывать 2 поверхности, верхнюю и нижнюю. Смазывать надо те поверхности, по которым происходит скольжение суппорта по станине станка. Существующие фетровые накладки не имеют контакта с нижними поверхностями направляющих и не обеспечивают их смазку и защиту от грязи, пыли и стружки. Поэтому я решил делать накладки немного другой формы. Сделал накладки такой формы, чтобы обеспечивался их контакт со всеми поверхностями скольжения на станине, в том числе и нижними. Ближняя к нам накладка была в форме русской буквы «П», а теперь я сделаю в форме латинской буквы «Ж». А дальняя накладка была в форме русской буквы «Г», а я ее сделал теперь в форме латинской буквы «Л». Ставлю ближний фетр и сверху его прижму вот этой пластиковой накладкой и притяну ее 3 такими вот винтами. Вот так, на мой взгляд, я улучшил смазку направляющих станины, по которым движется суппорт станка. Теперь масло на нижней поверхности станины попадает более надежно, и фетр защищает эти поверхности от грязи. Почему-то для задней бабки, которая также скользит по направляющим станины, фетровой накладки разработчик станка не предусмотрел. Заменил шариковые масленки на наливные и на ходовом винте суппорта. В этом месте, в этом и в этом месте. Теперь у меня на станке все масленки наливные. В них удобно наливать масло и удобно контролировать наличие масла. Правда, из-за них стало неудобно убирать станок. Я считаю, что я улучшил смазку станка МН-80 за счет того, что заменил штатные шариковые масленки на самодельные масленки наливной конструкции. Сделал дополнительную подачу масла в подшипнике передней бабки через регулировочные винты. Сделал распределительную канавку в задней бабке для улучшения смазки пиноли.
улучшил смазку станины заменой фетровых вставок на вставки другой формы. Спасибо за внимание, приглашаю на мой канал.